Экстренное включение. Мне позвонил Кирилл, сказал, что видит скорую, то, что маньяк едет на ней куда-то вот в эту вот сторону. Я не знаю, видно вам или нет, я свою тачку тут бросаю. Он сказал, то, что они будут приезжать здесь, и чтобы я запрыгнул к нему в тачку. Мне, наверное, надо перейти дорогу, они, наверное, оттуда поедут в сторону гаража. Охренеть. Эта скорая пропала уже 100 лет назад, поэтому я вообще не понимаю, откуда она взялась. Потому что я думал, что реально ее уже давно уничтожили, что он избавился от нее как от улики, потому что в ней, как вы помните, просто размозжило башку девочки. Жопа. Время сейчас скажу сколько. Время 12 час. 12 час. Странно, что Кирилл поехал кататься в такое время. Не с ружьем ли опять у него там история продолжается. Ладно, в любом случае, они должны поехать оттуда. Буду их ждать. Я с собой взял фонарик, но сейчас лишний раз не свечу им. Алло, да, я на дороге прям стою. Стоишь, да. Ты прям очень близко. Да, я прям на дороге. Я перешел дорогу, я стою на дороге до поворота. Смотри, мы приезжаем, где скрип делает, понял, да? Да. Я прям у поворота, не доезжая до поворота стою, так что меня увидишь. Смотри, как мы делаем. Да я к тебе запрыгну, может, по-быстрому и все. Давай так, все. Давай. Ну, вы слышали, что он сказал. Они где-то сейчас прям рядом совсем проезжают. Да, это скоро. Ни хера она несется. Давай, резче, Макс. Вик, возьми камеру. А вы где вы видели-то? Мы вообще поехали просто, прокатнуться там до спутника. Мы выезжаем, она прям перед нами. Ты светишь сейчас то, что видно же нас. Да, точно. Не привлекай внимания. В общем, просто саму скорую. Я экстренно вот на телефон отснял. То есть я сначала подумал, просто я внешне ее кое-как узнал. Понял, да? Тяжело не узнать, она вся подбита. Ну да. И я сразу предположил то, что он походу, потому что он сразу в сторону гаража, понял, да, где обклейка. Ага. Это супер палевно, ты же понимаешь, что сейчас просто фонарями за ним туда заезжаешь. Да. Я не понимаю, что делать. Плевать? Ну, он знает, что мы за ним едем, это уже... Думаешь подождать? Мы тут вообще проедем? Я надеюсь. Дорога ушатана очень сильно. Не знаю, на камеру видно или нет, но... Не спеши, потихоньку перебирайся. Он все равно в лесу далеко не уедет, мы же знаем, куда он примерно его бросит. Ну, ты же понимаешь, что кроме нас здесь некому ехать. Он даже уже, наверное, знает, что это именно мы, что мы именно за ним. Хотя он, может, вообще давно уже заметил. Все возможно. Где вы заметили машину? Может, он специально? Ну, выезд где? Может, он за вами следил наоборот? Макс. Че? Это не я выключил. А что такое? Свет пропал. А почему он пропал-то? Я не знаю, я ничего не трогал. И у него он тоже пропал. Ты его видишь? Он выключил свет после этого. Включи фары, попробуй. Перезапусти. Они не... Типа заглушить и завести? Очень темно. Да. Нет. Твою мать. Оставляй тачку, погнали. Думаю. Туда пойдете? Ну мы же за этим приехали, правильно? Ну, по сути, да. Погнали. Он знает в любом случае, что мы здесь. Он специально заглушил фары. Это очень стрёмно. Че, закрой, Виктор, машину изнутри, сиди здесь. А лучше на водительских пересядь на всякий случай, а еще вали. Да. Блин, мне стрёмно, Кирилл. Я не понимаю, потому что куда мы идем вообще. У нас ничего нет. Он может быть где угодно. Ты же это понимаешь. Он может уже поставил здесь тачку и уже где-то за нами наблюдает со стороны. Надо прям быть максимально внимательным. Блин, вот эти скрипы еще от деревьев, ты слышишь? Кто-то там на дереве. Макс, ты чего? Да пошли быстрее. Ебать, ты что, дурак, что ли? Что за век? Так долго я уже отошел. И сколько нам идти вглубь? Я не знаю, это твоя инициатива была. Давай домой вернемся. Нет. Что мы хотим? Полазить скоро, потому что нам бросить уйдет? Давай днем сюда придем. Слушай, не факт, что днем. Мы почти 3 месяца не видели этот автомобиль. Значит, ну не просто так. А сейчас шанс. И то есть он без всяких записок, без знаков, он нас в теории не ждет. Я думаю, нас теперь ждет.
Теперь точно ждет. Вязано, что тяжело. Что за херня? Что, он разрядил, что ли? Я не выключал. Макс? Что за херня? Что там происходит? Это он. Для чего это все? Сказал, да. Дождь начался. Да? Да, реально дождь. Что он вообще делает? Что это за прикол? Ты знаешь это место? Это то место, где находился манекен тогда. Ты думаешь? Да. Он тут нас подставил, вот он стоит около этого дерева. Как раз. То есть это какой-то символ, какой-то знак. Почему он именно поджег там, где подожгли его мы? Понял, да? Да. Мне кажется, это странно. Почему вот этот какой-то знак? Он нас заметил. Чё, надо бежать. Идем. Что за херня, Кирилл? Твою мать. Зачем мы сюда пришли? Скажи мне, пожалуйста, как он нас вообще тут увидел? А как он тут пришел вообще? Надо сваливать отсюда. Надо валить. Макс, слушай, ну нам на фонарик надо Не включить. так громко, Мы не сейчас так- не выберемся просто Не так оттуда. громко, Кирилл, не надо так громко орать. Давай выбираться отсюда. Макс! Быстрей! Теперь видишь, куда бежать? Включайся! Включайся, сука, включайся! О! Включил! Включил! Беги, Кирилл! Кирилл, блядь, беги! Быстрее, пожалуйста, блядь! Да, товарищи! Быстрее, Кирилл! Давай быстрее! Ты что выключил фонарик? Я не выключил. Он там стоит? Я не вижу отсюда. Я не вижу. Может, камера перед... Фонарик нам, значит, не нужен, да, в тачке? В темноте. Уже близко. А куда он взялся? Фонарик намок от дождя. Он же за нами ехал. Ехал.